Гитара ахала, подрагивала, тенькала, звала негромко, переспрашивала, просила, и эрудиты головой кивали: техника. Неэрудиты выражались проще: сила. А я надоедала: играй, играй, наигрывай, играй что хочешь, что угодно, что попало. Из тучи вылупился дождь, такой наивный, как будто в мире до него дождей не падало. Играй, играй, деревья тонут в странном лепете. Играй, наигрывай, оставь глаза открытыми. На дальней речке стартовали гуси-лебеди. И вот смотри, летят, летят и машут крыльями. Играй, играй, сейчас в большом нелегком городе есть женщина, высокая, надменная. Она, наверное, перебирает горести, как ты перебираешь струны медленно. Она все просит написать ей что-то нежное. А если я в ответ смеюсь, не обижается. Сейчас выходит за порог, а рядом нет меня. Я очень без нее устал. Играй, пожалуйста. Гитара ахала, брала аккорды трудные. Она грозила непонятною стомою. И все, кто рядом с ней сидели, были струнами. А я был, как это ни странно, самой тоненькой. Человеку надо мало, чтобы искал и находил, чтобы имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама, сколько нужно ей жила. Человеку надо мало. После грома тишину, голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну. Утром свежую газету с человечеством родство и всего одну планету, землю, только и всего. И межзвездную дорогу, да мечту о скоростях. Это в сущности немного, это в общем-то пустяк. Не великая награда, не высокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы кто-то дома ждал.